На самом деле футбольный мир, он такой сложный. Президент у нас платит деньги, президент формирует, президент фотографирует. Мало кто знает, что он играл со сломанной ногой. Кроме футбола, как бы, в принципе, наверное, ничего делать не умеет. Многие даже не представляют, что это такое. На следующий день я проснулся и думал, что делать дальше. Я еще говорю, а кто там стоит? Говорит, это Андрей, президент. Придешь ко мне играть за 1000 евро? Вы сами хотели стать футболистом? Воско Тайм. Подписывайтесь на канал BetSafe Прибалтика и не пропустите очередной выпуск Воско Тайм. Воско Тайм. Сегодня в гостях у меня человек, который непосредственно тратит свои деньги на то, чтобы футболисты жили хорошо. Основатель Инфонета, президент футбольной школы и клуба Инфонет Андрей Лешкин. Андрей, здравствуйте. Здравствуйте. Я буду на «ты», да? Да, можно ко мне, можно, конечно, на «ты», я буду к вам на «вы». Андрей, вы практически не даете интервью. Это связано с вашей скромностью или это по жизни так? Я думаю, что я просто не очень люблю быть публичным. То есть это не мое. На самом деле не то, что я там скромный какой-то, ну просто мне не нравится быть публичным. Я предпочитаю быть где-то в тени и заниматься, скажем, какой-то такой работой, которая не связана с публичностью, да? Но вы же понимаете, что футбол – это такая вещь, где все равно, даже в Эстонии, вы находитесь под определенным микроскопом, вы интересны журналистам, вы интересны зрителям и вообще, кто интересуется футболом. То есть должны это понимать. Я понимаю, да, но есть, скажем, я всегда делегировал какие-то такие вещи другим людям, которым, ну, они более комфортно, может, себя чувствуют в этом, и как бы им больше, может быть, это нравится. Начнем с самого начала. Андрей, 93-й год, буквально пару лет после раскола Советского Союза, вам 22-23 года, вы основываете компанию Инфонет, которая является провайдером интернет-услуг. Как вообще возникла такая идея? Ведь в начале 90-х, мне сложно об этом судить, да, потому что я был совсем еще маленький, но, наверное, интернет тогда еще мало кто вообще понимал, что это такое. Как вообще возникла идея? Ну, это официально с 93-го года, ну, считаю, что 27 лет было официально компании. На самом деле немножко раньше, все-таки с 90-го года, и это был не интернет, это была Фидонет сеть. Интернета действительно не было, он был, ну, он был в университетах где-то, да, в Америке был побольше распространен, у нас это был как бы ТПИ, Институт кибернетики, и, ну, тогда, в принципе, компьютеров не было, что говорить. Появились какие-то первые персональные компьютеры. Вот, я помню, перебил вас, что на моей памяти компьютер — это вот 4 класс, это такие огромные мониторы, где нету ни графики, ничего. Мы как это учились рисовать кружки, это все, что я помню. Но вы, наверное... Ну да, наверное, так и начиналось. И, в принципе, было просто интересно. Я учился. В то еще время я еще учился в институте, потом его бросил все-таки, потому что не было времени совмещать уже. И ушел вот в это, во все в работу, и как бы мне было интересно. Это, ну, начиналось все на, наверное, чистый такой энтузиазм. То есть, а вы могли представить, к чему это может привести, или это вот попробуем, как все молодые ребята, то есть вот такого возраста, они... Что-то надо делать, да, что-то надо делать, как один известный политический деятель, извиняюсь за грубо, надо бабки делать. Вот не буду говорить кто, но наверняка у многих, у молодых именно такая мысль и была. То есть, что что-то надо делать. Но было ли какое-то представление о том, чем это может завершиться, или это действительно чисто на энтузиазме сначала было? Нет, это все-таки интерес, я думаю. Там это было там не было коммерции изначально. То есть это вообще была Фидонет, это сеть друзей, расшифровывается. Это были люди, которые увлеченные, которым было интересно. В основном это программисты или связанные как-то, ну, с программированием, с компьютерами.
И действительно это такими темпами развивалось. Ну, и я работал программистом еще. Параллельно я учился на вечернем и работал программистом. То есть я как-то все это совмещал. И ну, программирование само по себе тоже интересно. Это как, скажем, решение каких-то задач или там, математических. Это интересная вещь на самом деле. Но вот это новое, то, что появилось, именно связь, и появилась какая-то электронная почта, какие-то конференции, там, ну, это просто было интересно, я думаю. Потом, как бы деньги-то зарабатывались не на этом, деньги зарабатывались на том, чтобы пойти там настроить принтер какой-то или поставить какое-то, может быть, там программное обеспечение. В основном пиратское было, наверное, потому что еще не было всех этих неплатежных систем, ничего. Да и не было там, скажем, люди не знали, что делать с компьютером. Вот реально, даже те люди, которые, ну, первые какие-то бизнесмены, как ты говоришь, которые зарабатывали деньги, они покупали компьютер, но, в принципе, использовался он как печатная машинка. То есть распечатать текст, это в лучшем случае, да. Как бы многие даже не знали, как к нему подойти. Ну и игрушки, естественно. То есть первое, на что там подсаживались, это игрушки. Это потом появился как бы картинки, Windows, связь какая-то первая. И был телетайп, если ты помнишь. Нет, Нет, наверное. Ну, вообще, начало 90-х, Андрей, для вас... Факсов не было еще тогда. Начало 90-х для вас тяжелое время вообще? Время вот этой перестройки, которая была... Ну, оно вот было для всех тяжелое, я думаю, в том плане, что нам, молодым, было проще. Во-первых, я пришел после армии, и, ну, после советской армии. Это такая хорошая школа, то есть, в принципе, мы все приходили уже такие подготовленные к трудностям, в основном, да. И молодым как-то это незаметно, наверное, было, то есть это принималось, естественно. Мы же родились в Советском Союзе, как бы, и наоборот, это было, ну, глоток воздуха какой-то, появилась какая-то свобода, это было все, ну, это началось немножко раньше, там, в 87-м году, как, наверное, пошло все. Но это было, с одной стороны, трудно, с другой стороны, очень такое веселое время, и, ну, страшное. Много людей поубивали, да, действительно. Андрей, в то время вы увлекались спортом, конкретно футболом? Вот хотя бы играли для себя? Была ли любимая команда? Я всегда играл в футбол. Вот для себя я всегда играл, это с детства. То есть, ну, я достаточно так взрослый, скажем, да, уже. Не хочу говорить, что пожилой, но это 70-е годы мы проводили с утра до вечера на стадионе. То есть вот как в 9, там, в 10 часов встаешь, ты, особенно летом, да, когда каникулы, ты уходишь на стадион, и до темноты, потому что, ну, не было освещения, пока там что-то еще светит, то есть мяч видно, вот ты пинаешь этот мяч. Ну, в лучшем случае где-то там сходишь на обед, перекусишь, там тебя позовут родители. И это начиная с самого детства, то есть я думаю, лет с 5, там, 6 нас уже собирал один из родителей, собирал эту группу пацанов, туда вел, и вот оттуда, наверное, это все и пошло. Там не только футбол, там был баскетбол, я не знаю, там куча разных игр, там, народный мяч, еще что-то. Но футбол это было, наверное, самое такое. Вот я спросил, была ли у вас любимая команда. Информацию вы в то время получали о каких-то зарубежных клубах или о внутрисоветских клубах? Ну, мало было. То есть это же было так, что телевидение, я помню, было... Это не круглые сутки, было всего там 2 или 3 программы. Ну, у кого-то еще финские были, но был центральный, там первая, по-моему, потом питерская, ленинградская. И телевизор, там футбол, показывали какие-то матчи, но прямо так, чтобы зарубежные, этого не было, конечно. Игры сборных, наверное, были, потому что это всегда вызывало там, ну, это переживания там такие были, что... И хоккей, наверное, был тогда еще даже, ну, скажем, более так на слуху, потому что это игры с Канадой, когда я там плакал тоже, там, когда наши проигрывали, там летели. Ну, это, по-моему, не я единственный. Я был очень маленький. Я просто помню, когда я был маленький, я очень ждал понедельника, потому что папа в понедельник приносил газету, такую толстую, «Спортэкспресс». И всю информацию вот я тогда черпал оттуда.
И у меня было два любимых игрока, это Роналдо, бразилец, и Шевченко. И вот я вырезал вот так вот в тетрадочке любую фотографию. Вот я очень расстраивался, когда в газете не было фотографий или Роналдо, или Шевченко. Вот, Ну, это какой год уже? это уже, наверное, 90-е, наверное. 96-й, 97-й, уже туда приближаясь. Вот. А у вас, вот я спросил про клуб, или вот игрок? Понятно? Милан, это? Милан. Потому что в свое время я поставил первую тарелку себе, которая была поворотная. И я мог смотреть практически там любой спутник. Да? И тогда еще не было такой защиты, как сейчас уже все закодировано. И у Милана был свой канал. Он был у Милана, он был у Реал Мадрида, по-моему, у Барса был. Но я смотрел Милан, потому что в то время еще, по-моему, Шевченко даже не пришел. Это была плеяда там Альбертини, Мальдини, Костакурта, это уже это были все. Потом, кто еще? Да? Потом пришел там Оливер Бирхов, Шевченко, потом пошел Кака и так далее. То есть там целая плеяда. И я смотрел этот канал, там с утра были тренировки. Вот я полностью смотрел в тренировку, мне было очень интересно, как проходят эти тренировки. В то время, наверное, это такое было, очень интересно. Да? Что-то космическое, да, посмотреть? Там не все показывали, потому что, часть все-таки закрытая была, какие-то общие упражнения, и ты смотришь, как вот твои там любимые там эти футболисты, как они разминаются, как там готовятся, как там после травмы там они бегали там по песку. Там вот такие моменты, которые все-таки запали где-то. Вы сами хотели стать футболистом? То есть вы рассматривали себя как профессиональным футболистом? Как профессиональный нет. В то время, наверное, это было так. Не так, как сейчас. В районах, наверное, были вот эти какие-то школы. Это было сложно, на самом деле. Для меня информации было мало. Я, кстати, ходил, тренировался где-то полгода, наверное. Был то ли Арсенал клуб, то ли еще что-то. Но потом... На позиции какой, Андрей? Там не было позиции. Там было... Меня позвали мои друзья, и было очень, это не так, как сейчас, когда там у каждого свой мячик. Я помню, что был один мячик, и в основном это были силовые тренировки. То есть мы бегали кроссы, и как-то вокруг, как это гуськом, да, называется, да? Вокруг стадиона там ты ходишь гуськом, какие-то силовые упражнения. И вот это было практически первую неделю все. Я говорю, когда мы в футбол-то будем играть? Я только пришел, я привык, я с утра до вечера с мячом ты играешь, да. А тут вот все это. Он говорит, это подготовка к сезону, мы должны подготавливаться. Окей, но потом тебе на 10 минут дают в конце этот какой-то дыр-дыр там поиграть. И так продолжается довольно долго, да, то есть вот это силовые. Мне, конечно, это очень было первое такое разочарование, я ожидал совершенно другого там. Наверное, как дети, которые сейчас приходят в футбольную школу, они приходят играть. И вот я думаю, что я не совру, что каждый тренер, наверняка слышал, детский тренер, вопрос от ребенка: тренер, когда мы будем в футбол играть? По крайней мере, сейчас у них у каждого есть свой мяч, да, и какие-то упражнения, они все-таки с мячом. То есть, в принципе, вот то, что я когда-то начинал в 2000 году, и основное там, скажем, первое мое впечатление вот этих детских тренировок, то, что у каждого был свой мяч. Вот для меня это было сразу, это было во Флоре. Я пришел во Флору сначала с ребенком. Это было, месяц, наверное, потому что я думал так, что, он у меня русскоязычный на самом деле, и я думал, что одновременно с тем, что он будет играть в футбол, заодно эстонский язык как-то будет учить. Потянет. Но не получилось на самом деле, потому что, скажем, не принял его эстонское общество, он был один-единственный, и был немножко младше других, и так ему было некомфортно там, поэтому мы ушли. И вот пацан был у меня, ему было 4 года, и он тренировался с ребятами, которые Подхалюзин, там Кулинич, и это было
по-моему, ТФШ, да, Таллинская футбольная школа на Висмаре. Это 2000 год. И там еще был Костя, и Дима Круглов, да, и, в принципе, я вот оттуда их знаю, на самом деле. Карьера, как у сына сложилась футбольная? Да никак. Он бросил в возрасте, наверное, он несколько раз бросал, но я его возвращал, и как бы все надеялся, что он заиграет. Ну, неплохо играл. И голова достаточно светлая, физически, ну, ему было тяжело. Он был худой, маленький. Как бы. Забросил он это дело лет в 14, 15, 16. Но сейчас играет, и так для себя он там поигрывает. И на самом деле, ну вот осталось, что очень хорошо у многих вот детей, ну не секрет, что, скажем, 70-80% детей, они не станут футболистами. Но, вот скажем, что у многих из них, ну у большинства, останется понимание футбола, останется как бы любовь эта к футболу, она не уйдет, они все равно будут играть. Это наши болельщики, да, это будущие наши болельщики, которые будут любить также и приходить на стадион, я надеюсь, потому что, ну, действительно, не все, особенно это в возрасте там, ну, 15 лет, 16 лет, сложно, когда родители уже не могут, скажем, влиять так сильно, чтобы заставлять детей ходить там на футбол или как бы. Появляются всякие другие интересные вещи, да, и у кого-то там девочки, у кого-то учеба на первом месте. Это сложно совмещать, потому что где-то в 14-15 лет начинается, наверное, такая настоящая уже работа. Это если ты выбираешь, скажем, как цель, как стать профессионалом, то есть это пахота. И не всем это нравится, это реально тяжело. Ну, и дисциплина, и надо совмещать учебу и ежедневные, это практически ежедневные тренировки. Да. Если это уже 15, там, 16-17 лет, это бывают и двухразовые тренировки, но это достаточно тяжелое время для молодых. И нужно иметь очень хороший такой характер и цель. Дело только в цели, в характере, или, ну, мы говорим, что это появляются, ну, девушки, да, появляются интересы, может быть, молодым, я не знаю, на ваш взгляд, вот как удержать вот это поколение, действительно очень много талантливой молодежи, которая действительно, ну, перестала или в один момент сказала, все, я больше не хочу, но по своему потенциалу, наверное, они были, не будем называть имен, их очень много, одни из лучших. Вот на ваш взгляд, как удержать, то есть это стипендии какие-то, оплаты, или это чисто только деньги, как я говорил, да, в виде стипендий, или это что-то другое? Как их удержать? Ну, на самом деле, вот с талантливыми, наверное, сложнее всего, потому что, как правило, в жизни вот именно футбольной им дается все гораздо легче, чем тем, кто менее талантливый, которые зарабатывают своим трудом. И когда возникают трудности, ну, многие просто там не готовы, да, потому что вроде было легко играли в футбол, а тут ответственность, тут как бы на тебя начинает уже там как бы, ну, давление какое-то. И я не думаю, что там стипендии. Это все, наверное, индивидуально, зависит от конкретного пацана. То есть это работа тренера или там тренерского штаба. Это такая, скажем, уже психологическая вещь, которая... Ну, тренеры должны, как психологи, быть в том числе. Это и работа с родителями, и нужно объяснять какие-то вещи, потому что, ну, очень важная, скажем, вещь — это какая семья, да, и как родители к этому относятся. Если это поддерживается, если, ну, ребенок с детства слышит или видит там от родителей вот эту всю любовь к футболу, там, и так далее. Ну, по-разному же. Многие как бы отдают футбол просто потому, что хотят куда-то там пристроить ребенка для того, чтобы он каким-то видом спорта занимался, и неважно, куда там, футбол или что там. И, в принципе, привел, забыл, потом пришел, забрал. Ну, поиграл. Есть другая как бы категория родителей, которые, наоборот, амбициозные и, скажем, я не знаю, конечно, но пытаются, может быть, какие-то свои несбывшиеся там
мечты воплотить в своем ребенке, они начинают, наоборот, усиленно, как бы, давай, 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 и это настолько, как бы, давление, что где-то, ну, если ты с 4-5 лет ты начинаешь заниматься, здесь через 5 лет, там, допустим, ребенок начинает уже немножко понимать, и ему уже надоедает просто. Ему этот футбол уже поперек горла. То есть, ну, как бы, одно дело, когда ты играешь в удовольствие, то есть вот эту любовь к футболу, ее нельзя убивать. Ну, и, в принципе, тренеры тоже очень, как бы, зачастую Могут повлиять на то, могут чтобы повлиять, да, на убить. то, что просто ребенок не хочет ходить. Ну, реально. Это же они в таком возрасте достаточно хрупкие, там, обидчивые, там, и ему что-то там крикнул, сказал, он на следующий, я не пойду, и всё. Особенно это маленькие дети. И ты, ну, не заставишь ты его никаким образом. Ну, не хочу и все, не хочу и все. Ну, это до скандала. Ну, ты сам тренер, и как бы ты знаешь, как это бывает. Поэтому это, ну, как бы такая очень То есть тонкая работа. детский тренер это все, да? Это где-то и папа, где-то и психолог, Да. где-то и мама, наверное, да? То есть это все в одном. То есть Да, так и получается. причем за какую-то мизерную зарплату. На самом деле, то, как у нас это в Эстонии происходит. Вот почему? Вот почему у нас скажешь, что ты тренер, у нас очень мало хочет кто-то стать тренером, да? То есть вопрос, опять же, финансирования. Да. Вот вы являетесь директором футбольной школы Инфаны. Вы, по сути, своей альтруист, который вы тратите свои деньги. Мало кто об этом говорит, но я точно знаю. Финансирование. Да, финансирование. Вы Основное. тратите свои деньги, не получая прибыли вообще. То есть какие-то взносы, да, но получается у вас расходов намного больше, чем доходов. То есть это действительно у вас возможность дать детям путевку в будущее, то есть надеяться, что кто-то заиграет. Ну, Володь, я живу здесь, в этом городе, в этой стране, да, и, в принципе, я давно, ну, наверное, где-то, это не в 20 лет, естественно, пришло чуть позже, когда уже там свои дети появились, и пришло понимание о том, что если ты, как бы, можешь сделать вокруг себя как-то мир чуть-чуть лучше, ну, ты же здесь и живешь, в общем-то, да. И здесь, естественно, не деньги, то есть ты получаешь эмоции, особенно я начинал с детского футбола, и, ну, со своим сыном я там прошел все эти лагеря и со всеми этими маленькими детьми, и эти эмоции, ну, как бы вот они в жизни у меня остались, и это очень дорого стоит, да, и как бы в том числе это помогло, скажем, воспитать характер там у моего пацана. Потому что футбол, ну, такая коллективная игра, и она помогает воспитывать. Для пацана это, ну, вот, по большому счету, это хорошая такая школа, да. Андрей, Характер воспитывается. Но это эмоции, в первую очередь это эмоции. Это положительные эмоции. вы сказали, что помогаете. Когда вообще возникла идея сделать свой клуб, футбольный клуб Инфана? Ну, Посмотрев, что творится, то есть в округе, и подумав, почему бы и нет, да? ну, смотри, я пришел из бизнеса, и, ну, первое впечатление, это был очень сильный контраст. Контраст между тем миром, в котором, как бы, вот миром бизнеса, в котором я там общался и жил, и футболом, вот миром футбола, и как бы это бардак был такой, что, ну, это очень мне не понравилось. То есть, ну, как бы я не буду там приводить примеры, потому что там было много всего, да, и на самом деле футбольный мир, он такой сложный, это даже, я думаю, посложнее там, чем шоу-бизнес, как бы тут свои интриги. Особенно детский. И детский тоже в том числе, да. И, в принципе, я видел, что можно какие-то элементарные вещи сделать лучше. Это, как бы, скажем, постоянные тренировки, чтобы не двигали куда-то детей, там, не выгоняли в парк, там, потому что времени нету. Потому что, ну, проблема со стадионами, она всегда была и до сих пор, по-моему, осталась, что не хватает, скажем, времени для того, чтобы тренировать всех там желающих. Тогда это было еще больше.
скажем, не было столько стадионов и не было построено искусственных полей. И загрузка очень сильная была, и, скажем, не было там мячей, элементарно не было Да ничего не было. формы не было, да, то есть мы играли, изначально мы играли форму, которая, ну, на наших там 5-летних, 6-летних детях, она там висела от платье, да? 10-летних, да, там от 11-летних, вот, от Подхалюзина, там, от всех этих доставалось. И а им досталось, естественно, еще там от кого-то, то есть это была такая смена поколений прошла с одной формы. Но это элементарные вещи, которые я мог сделать, ну, достаточно легко, да? Ну, то есть купить какие-то мячи там. И это не было отдельным клубом, я просто помогал, поскольку имел такую возможность. Я не был в то время каким-то там супер богатым, но, в принципе, какие-то вещи мог уже тогда позволить. А когда вы поняли, что команда, президентом которой вы являетесь, способна выиграть чемпионат, или когда у вас появилось вот это желание, а почему бы не попробовать замахнуться на что-то большее, чем оно есть? Ну, это достаточно тоже банально, потому что когда дети подошли к возрасту там 15-16 лет, и был выбор, либо ты раздаешь это, ну, команда была достаточно неплохая, то есть либо костяк был неплохой, и был выбор, либо ты как бы сейчас этих детей куда-то там распускаешь по клубам, либо есть возможность, скажем, добрать еще каких-то и попробовать там сыграть там в первой лиге. Ну, вот я выбрал такой путь, да, и как бы с этого все и закрутилось. То есть, наверное, скажем, при других каких-то обстоятельствах, то есть это достаточно так случайно все совпало. Да, там, и объединение этих там 3 клубов, там, Атлетики, Фанерка в то время развалилась, там все как-то так было. И кризис был, и у Ливадии был кризис в то время, и, по-моему, тогда Немикалю так потихонечку начало там подниматься. Я думаю, совпадение. Почему Александр Борисович Пустов стал главным тренером Пуштов, да? Как выбор именно пал на него? Тоже вопрос, ведь много, наверное, было тренеров. Был, скажем, до этого Борисов, да, у нас, по-моему, Бара. Андрей Борисов, да. Андрей Борисов, да. И мы были в первой лиге, и мы не вышли. Мы были там где-то близко, по-моему, переходные играли. И там вратарь с одной рукой там у нас стоял, не было даже замены у нас с выбитой. И вылетели. И, ну, Пуштов был в то время в Ливадии, и его уволили. А мы общались, да, и мы как бы общались, и мы разговаривали. И какие-то вещи там, ну, я в то время, скажем, не так сильно разбирался во взрослом футболе вообще. То есть про детский я знал, ну, очень много, а во взрослом, и что касательно вышки, ну, Борисович, он знал, да, и как бы, ну, вот так совпало. Его оттуда уволили, я его взял, ну, как бы договорились. И, в принципе, да, дошли до чемпионства. 2016 Такой год. цели не было, как бы, как самоцели там у меня никогда. То есть стать чемпионом не было. Андрей, 2016 год. Формирование команды. Я в этот год прихожу к вам Ну, чтобы клуб. стать чемпионом, да, я помню. Да, то есть и на одной из первых тренировок я прихожу, и у нас, скажем, фотосессия, да, и стоит мужчина в таком пальто, и там настраивает камеру. Я еще говорю, а кто там стоит? Говорит, это Андрей, президент. И я вот тогда удивился, думаю, президент у нас платит деньги, президент формирует, президент фотографирует. То есть Сайт еще делал. сайт делал. И вел, да, еще, да. Это ваше желание быть везде или не хватало тех людей, которые могли профессионально это сделать за вас? Да нет, конечно, не было желания все делать самому, но и наверняка есть люди, которые и лучше снимают на камеры и
сайты, наверное, могут там лучше что-то сделать, но дело в том, что это надо делать постоянно, да. У тебя нету штата там людей, которые тебе будут там приходить снимать. За это надо отдельно платить, и, скажем, чтобы сделать сайт, надо, опять же, кому-то опять это платить. Ну, можно это было все делать, наверное, но если я, в принципе, какие-то вещи умею делать. То есть, вы считали, что вы справляетесь с теми обязанностями, и не нужно, то есть, брать людей на те должности, где вы сами справляетесь? Ну, какие-то простые вещи, да, элементарные. Я же не делал какие-то там художественные там фотосессии. У меня там есть куча знакомых, которые, ну, профессиональные фотографы, и, в принципе, у них есть для этого специальное оборудование, свет, там вот как сейчас здесь тут какие-то софиты. Ну, какие-то элементарные вещи, ну, почему нет? Вы пригласили меня в 2016 году, но очень долго сомневались. Это я точно знаю. Вы хотели пригласить или думали о Манучо как о человеке, о футболисте, который вам очень нравился. Конечно, то есть сожалеть о том, что вы пригласили меня, наверное, и вообще других ребят в 2016 году, скажем, не стоит. Но Манучо, очень много было разговоров, в итоге он все равно в этом сезоне оказался в Эстонии. Он ваш любимый футболист? Или вот такая вот какая-то симпатия к нему? Да нет, он же на тот момент, когда он у нас был, и он уж уходил, он действительно забил там, по-моему, 33 гола, и он очень, как бы, ну, был, наверное, одним из лучших нападающих здесь в Эстонии. На тот момент, да. И, в принципе, я его очень хорошо знал, то есть он 3 года провел, я знал его там какие-то слабые качества, там какие-то сильные качества. И при выборе, скажем, между, там, как, допустим, ну, к примеру, да, Скобойниковым и Манучо, ну, и человека, которого ты знаешь, как бы, наверное, проще взять, потому что ну, ты его знаешь. А человек, который, в принципе, ты на виду же был, как бы мы же видели, как ты играешь, и, как бы, но... Видно, играл не очень, да, раз сомневались? Нет. Просто, ну вот, ты все равно до конца не уверен. Манучо отпал тогда, и, скажем, он сейчас, если как бы на этот сезон он вернулся, я рассчитывал на большее. На самом деле от него как-то он не проявился. Ну, вот, и, в принципе, мы расстались. То есть, я надеялся, что он же в хорошем, достаточно сильных чемпионатах он поиграл там в Алжире. И, Египет? Ну, Египет, ну, сильнее, чем Эстония, тут как бы однозначно. Ну вот, ну, это видно, скажем, по статистике. А потом мы с тобой поговорили, и, ну, как бы все уже стало ясно. То есть, 2016 год, Андрей, вот я на своем, для меня... Я всегда сомневаюсь, вот брать или не брать, это не только там по отношению там, к тебе, это всегда так. Ты сомневаешься, ты смотришь. Тебе надо, ну, на самом деле, сейчас вот без просмотра, сколько раз мы обжигались. То есть это вопрос выбора, это, ну, очень сложно. Возвращаемся к этому чемпионскому сезону. Лично для меня, наверное, один из самых лучших моментов в моей футбольной карьере, да, потому что именно в той борьбе, как он выигрывал чемпионат, я, наверное, не припомню, что в Эстонии кто-то так до последнего тура бился. Интересный финал был, да. То есть, но за тур до этого у команды Инфонет была возможность оформить чемпионство в Нарве. Нарва второй тайм играет десятером, счет 0-0, и вопрос о чемпионстве откладывается на последний тур с Нымекали. Я помню, когда вы приехали с Нарвы, я в той встрече не участвовал. На какую-то тренировку вы пришли, вы были очень расстроены, хотя по вам очень сложно всегда сказать, да, то есть вы очень держитесь. И я не помню, помните или вы не помните, после тренировки я, Сергей Тумасян, по-моему, еще Кулинич, по-моему, был Саша. Мы пошли в Максимум, купили салат, для меня непривычно, да, то есть идем в Максиме, то есть с нами идет президент, который может позволить намного больше, чем Максима, но мы пошли к Сергею Тумасяну домой, где он жил, там однокомнатная квартира, помните? Вы взяли гитару, помню. да, вы взяли гитару, и вы очень переживали.
вот, что мы вот не выиграли. Вот тогда я вам сказал, не помните или нет, но я очень хорошо это запомнил. Говорю, не переживайте, все будет хорошо, мы выиграем. Но, как вы сказали, вот минуту назад вы сомневаетесь. По вашим глазам я видел, что вот упустили. Вот упустили этот момент в Нарве, упустили. Да, 100% упустили. Но там надо отдать должное Нарве, они там ложились под мяч и как бы боролись, как там, я не знаю, как волки, да, то есть там, в принципе, мы играли-то неплохо, и там заслуга Нарвы, что они отстояли, ну реально, они ложились просто там, с линии ворот там. Они хотели, они дали там чемпионство, но это не дали. Но то, что сомневался, да, но когда ты говорил о том, что, скажем, не волнуйся, мы там выиграем, или не волнуйся, мы выиграем, но ты же не один раз это говорил, наверное, и было так, что ты ошибался. То есть это ты никогда не знаешь, и при том, что если соперник равный тебе по силе, всегда есть элемент случайности. Как бы ты, даже если ты сильнее, скажем, всегда есть какой-то элемент случайности. В футболе это много раз мы проходили, и, конечно, это разочарование всегда. Игра с Намикалио, решающая. После первого тайма проигрываем 1-0. По-моему, первый тайм вы были на трибуне, а потом уходите смотреть игру в машину. Или я ошибаюсь, Андрей, или весь матч мы смотрели у себя из машины, находясь на стадионе, но сидя у себя в машине? Нет, я, по-моему, когда уже 1-1 был, я просто уже ушел, потому что, Волнение? Конечно, это волнение было. И, сложно было, да. На самом деле, это же сложная игра была. Очень сложно. Очень сложная игра. И я помню в перерыве Дима Круглов, который до сих пор, да, и который, я не знаю, мало кто знает, что он играл со сломанной ногой, там, с переломом. Да, кстати, можно сказать об этом, что в том чемпионском сезоне, да, мало кто знает, что за этим стоит. Конечно, это же громадная работа была. Вы лично пригласили врача, оплатили ему все, чтобы он сделал так? Спасибо этому врачу, который в перерыве пришел, там, сделал ему обезболивающий укол, как бы Дима сыграл, и выиграли, Со сломанным? И причем, это все ребята хотели, это заслуга ребят в первую очередь, что они хотели выиграть и отдали, я думаю, там все в этом. Не только в этом матче, наверное, это весь сезон. То есть это желание выиграть у пацанов, оно присутствовало и во многом, скажем, наверное, это, если не основная причина, почему мы стали там чемпионами. Вот я еще хотел отметить, Андрей, болельщиков, которые пришли тогда. За что им, кстати, намекали. Да, огромное спасибо. И вот, наверное, та атмосфера, которая была, если мы возвращаемся в начало нашего разговора, вы хотите, чтобы она присутствовала, как можно чаще, да, на наших стадионах, вот это вот боление за клуб или вот эта культура боления за клуб, чтобы она прививалась детям, и чтобы они, наверное, после таких матчей и хотели ходить на футбол, хотели заниматься футболом, хотели стать футболистами. Это грустная тема для меня, на самом деле, потому что это не получается, да. Как оно должно быть, к сожалению, оно не получается. И, скажем, если так дальше продолжать эту тему, то вообще мы придем к тому, почему у нас в Эстонии футбол, на мой взгляд, на дне где-то. Почему эстонский футбол в таком состоянии у нас находится. Особенно в последнее время. Да. И я слышал ваш разговор про сборную, о том, что нужно делать, давать ли паспорта серопаспортникам гражданство, или приглашать бразильцев натурализовать. Нет, наверное, у меня есть на эту тему свое мнение, и Андрей, это лично мое мнение, да, оно не попадает, скажем, с мнением федерации и вообще, что происходит у нас в футболе. То есть сейчас я так понимаю, что есть футбольный союз во главе с Айваром Похлаком, и который не устраивает многих, я так понимаю. То есть, не будем говорить, мало кто об этом говорит, да. То есть у каждого есть свое мнение, есть мнение, которое обсуждается где-то на кухне, дальше кухни, может быть.
Какое у вас мнение, Андрей? Как вы видите развитие, учитывая вообще последние результаты сборной и, может быть, на клубном уровне? Ну, я не вижу так, что проблема там серых паспортов или натурализация каких-то бразильцев, она поможет. На самом деле это достаточно длинный процесс. То есть почему наша сборная сейчас так играет, это же не началось не так просто. Это, скажем, если причины искать, то это надо отмотать где-то лет на 5 назад, наверное, если не больше, да. То есть, и в принципе это идет от клубного футбола. То есть все эти проблемы сборной, то, что нету игроков и скажем, винить сейчас тренера там либо одного, либо другого, ну, я думаю, нет смысла, потому что, не знаю, ты поставишь туда Мауриньо или... Я не думаю, что особо что-то изменится. Да. Но... Что конкретно, Андрей, вот 5, вы говорите, лет назад, что нужно сделать было? У нас очень слабый сейчас слабый уровень чемпионата вообще. Ну, как бы, если так посмотреть, то слабый. То есть и может быть, это просто слабое поколение? Нет. Ну, поколение, оно, наверное, если посмотреть там в других странах, ну, там-то, в принципе, такое же поколение, такие же дети, как бы, и они также развиваются. Я думаю, что... И, кстати, я говорил об этом Айвору, ну, вот искусственное, скажем... Лимит легионеров, да, которые, в принципе, ну, я считаю, это неоправданно. КТМ. Которые опять создают какую-то искусственную как бы ситуацию, когда ты вынужден... То есть нет этой конкуренции. Вы хотите сказать, что нет полноправной, стопроцентной конкуренции между игроками, между иностранцем, между местным. И вот, пожалуйста, спорт – это вещь, где максимум твоих возможностей должен показать и через конкуренцию пробиться. Часто даже игроки говорили, что не сравнивая как бы бизнес и футбол, это разные совершенно вещи. Ну, может быть, в какой-то степени, да, они разные, но в плане каких-то таких общих закономерностей они одинаковые. Это, что в бизнесе ты должен как бы только конкуренция, когда у тебя сильные конкуренты, ты становишься сильнее. У меня есть определенная логика, она достаточно простая. То есть это я наблюдал, начиная с детского футбола. То есть если ты играешь какой-то турнир со своей командой против сильных, там, ну у тебя там будет Динамо Киев, я не знаю, там, ЦСКА, и ты отыграл этот турнир, у тебя есть подготовка, ты приезжаешь на турнир, у тебя там несколько дней там этот турнир, хороший турнир, я имею в виду, достаточно сильный. И ты потом приезжаешь, играешь с этими же ребятами тот же чемпионат, как бы эстонский, это небо и земля. То есть ты можешь спокойно всех тут выносят дети, да. То же самое, скажем, ну, если, скажем, продолжать аналогию там с какой-нибудь профессиональной командой, если сейчас взять любую команду, ну, засунуть в какой-то там итальянский чемпионат, ну, пускай не в серию А, скажем, где они хотя бы смогут бороться, они станут сильнее 100%. Через год это будет другая команда. И ты не можешь развиваться, когда у тебя нет сильного соперника. Ну, вот происходит то, что мы, скажем, у нас в Эстонии мы должны где-то повышать планку, а мы ее понижаем. Вот то, что делает федерация. Она помогает, скажем, и в принципе то, что... Я не беру, они очень много хороших вещей на самом деле сделали. Например, то, что касается вообще как бы детского футбола, да, и у нас действительно создано очень много там для детей, очень много клубов. Но что касается профессионального спорта, ну, вот здесь мое мнение как бы абсолютно расходится. И то, что помогают, скажем, сейчас командам с низшего, да, это не приведет ни к чему хорошему. То есть мы просто команды, которые должны были более сильные быть, ну, первая там тройка, четверка, они должны идти дальше, они опускаются на этот уровень. По поводу легионеров. Ты в курсе, наверное, что отменили лимиты в Литве и отменили лимиты в Латвии? Нет, я еще не в курсе. Вот с Литвой там, опять же, это наши ближайшие соседи. Ну, вот если как бы смотреть, мы же достаточно близко как бы к ним идем по
по уровню жизни. по Можно развитию вообще Лигу Балтийскую создать? Ну, есть же такая идея. Идея есть. И я просто, скажем, вижу, как это происходит. Есть такой клуб ФЦ Рига, который, ну, он достаточно молодой, амбициозный клуб. Я знаю хорошо как бы их президента и, скажем, управляющих всех или менеджмент, да. И мы недавно с ним говорили, что я его спрашивал, что поменялось вот, в связи с тем, что они первый год отменили. Мгм. И я видел, как они начинали. Это примерно то же самое, как было у нас, вот когда ты приходишь на стадион, а там ну, ты играешь где-то с командой, я не знаю, из низших Ну, части турнирной группы, таблицы, из низшей да. части турнирной таблицы, и как бы и вот эта плохая погода, дождь там, я не знаю, ноябрь или март месяц, и ты стоишь, и где-нибудь 50-100 человек у тебя на трибунах, и вот я ловился на мысли, вот если бы это была не моя команда, я бы, наверное, вряд ли сюда пришел посмотреть, понимаешь? И то же самое было у них, когда они начинали. И к чему они пришли? У них сейчас порядка там 2,5 тысяч собирается на стадионе, на их игры. что они сделали? Финансирование, отмена лимита. То есть люди, как Им былые интересно. советские времена, Да, приходили им на стало игроков. интересно, там появилась конкуренция. Тоже там есть команды, которые могут вкладывать деньги, есть команды, которые, скажем, более бедные. Но, по крайней мере, вот там РФШ, Рига, кто там еще есть? Не знаю, Липа, наверное, плохо там все. Ну, не помню. Да? Вот Липай, Даугавандама они есть. реально интересно стало смотреть, то есть люди стали ходить. И это, опять же, тянет за собой там другие вещи и так далее. Я думаю, они скоро нас просто... Если мы раньше могли, наверное, с ними играть на равных, ну, 4 года назад, Инфанет еще играл, да, тогда мы, помнишь, ездили, когда нас обокрали там. Это хороший случай. Да. И сейчас скоро, ну, мы просто не сможем, потому что, в принципе, там поднялись зарплаты. Причем серьезно, они уже как бы, наверное, ну, если брать Ригу, то в 3, я думаю, может, в 4 раза выше, чем у нас. Ну, причем играет, я знаю, в Риге играет Роман Дебелко, который играл 2 года назад, или в прошлом сезоне еще играл в Ливаде, и сейчас является там одним из лучших бомбардиров. Ну, там и как бы есть конкуренция у него. Предположим, Андрей, вы становитесь президентом футбольного союза или имеете доступ к каким-то решениям, да? То есть вот что касается телевизионных прав. Ну, это нереально. Скажем, нас не подпускают туда, к футбольному союзу, потому что там есть своя идеология, и, скажем, мы на эту тему спорили, причем не я один, а как бы было 3 клуба, там, Ливадия. Откуда пошло это все слияние? Должно было слиться, на самом деле, 3 клуба. Говорим, 2017 год, Намикалию, да, Ливадия и Инфанет. Встреча вас, Андрея, Виктора Ливада и Куна. Ну, это отдельная тема. На самом деле, ну, как бы я бы отменил лимит, наверное, и убрал вот это вот искусственные какие-то вещи. То есть, ну, если помогать, то я не считаю, что нужно помогать слабым. Вот. Это происходит такая ситуация, как сейчас, то, что ты говоришь, демократия, это то, что происходит в Европейском Союзе, когда куча мигрантов, которые приходят и садятся на пособие, при этом, наверное, ничего не производя там толкового, в большинстве своем, скажем, или работая где-то на низкооплаченном. Но это не развитие, да, это как бы... Помогать надо сильно, но тем, кто двигает все этот чемпионат. Но То есть получается, что... это замкнутый круг. Получается так, что если неинтересно смотреть футбол, значит, права эти, в принципе, никто тебе не купит. Если права не купит, опять нет денег и так далее и тому подобное. То есть из этого как-то надо выходить. Но я думаю, что, скажем... Ну, Сокернет же у нас показывают. Или Сокернет это, скажем, частица футбольного союза? Сокернет это все-таки наверное, не свободная пресса, потому что если ты зайдешь там в Б-карту, ты посмотришь, кто является как бы владельцами, это там 51% будет футбольный союз, в котором, опять же, там Айвар Похлак. И
второй там Нео, да, наверное. Там. Ну, это, я не знаю, насколько там. Хотя утверждается, что они никакого влияния не имеют на статьи и на тематику и так далее, но они сами решают. Там же есть главный редактор, наверное, и кто это все. Но, А вы пробовали разговаривать? скажем, если тебе платят деньги, там, ты как бы будешь писать что-то вот против того человека, кто тебе платит деньги, или как бы, или подумаешь все-таки, наверное. Ну, я думаю, тут даже, наверное, ну, прежде всего, конечно, подумаешь, но ответ будет очевиден. Конечно, никто не станет писать против... Ну, или, скажем, мягкая критика, наверное. У нас вообще критика не позволительна. То есть, если копать дальше, то у нас нет, скажем, таких обзоров, как это делается, ну, в том же там НТВ+, да? Они же тоже начинали, я помню, как это все начиналось, там по 2 часа в день было. У нас нет таких передач. У нас судей у нас критиковать нельзя. В принципе, если ты выкладываешь какие-то видео, я, в принципе, не могу это делать, наверное, да, потому что я как бы где-то в правлении клуба, но это не приветствуется, да, потому что как бы это негатив. Вот мы очень боимся этого негатива. Того, что и так очень много как бы негатива вокруг этого футбола, и еще больше негатива будет. Ну, на самом деле, я думаю, в этом ничего нет страшного. Андрей, вот вы сказали о том объединении, да, которое много говорилось в прессе. Изначально было 3 клуба, которые хотели объединиться. Потом стало 2, футбольный клуб «Инфонет» и «Ливади». Вот сегодня, посмотрев на это объединение, вы жалеете, был ли выбор правильно сделан? Выбор, скажем, делать это объединение или нет, ну, наверное, как бы он же не принимался просто так, потому что вот я так решил. Были достаточно серьезные причины для этого. То есть вам просто надоело тратить огромнейшие деньги, которые уходят в эту бездну? Без смысла. То есть мы в тупике. И как бы, ну, если ты поговоришь, скажем, с тем же Намикалью, наверное, на тот момент, вот мы собирались, ну, и обсуждали этот, мы конкурировали между собой. То есть, ну, какой смысл там? Я обыграю там Виктора Ливаду, или он обыграет меня, потом я обыграю Намикалью, Намикалью обыграет меня. В конце концов, кто-то из нас там выйдет на уровень еврочемпионата, и на этом все опять заканчивается. Потому что, ну, ты, в принципе, готовишься... Это подготовка, вот, скажем, следующий сезон, подготовка же начинается уже сейчас, а зачастую, как бы, это даже не 1 год. Ты готовишься для того, чтобы отсыграть там вот какие-то там 2 твои игры важные. То есть, чтобы обеспечить себе бюджет хотя бы, да, на следующий... Бюджет. Ты все равно не обеспечишь его. Ну, если ты не чемпион, если у тебя не очень, скажем, 1-2 игры, ну, раньше был, сейчас, может быть, чуть поднялись, я не знаю. Ну, наверное, это все равно не хватит. То есть ты просто, может быть, закроешь часть своих затрат. Андрей, сколько за сезон, вот не секрет, вы тратили своих денег? Вот так, действительно, вот сумму берем 2017 год, например. Потеря футбольного, ваших личных денег в этот год. Я, наверное, ну, я не помню уже как бы конкретных цифр. На самом деле, это не так сложно посчитать. Вот у тебя, скажем, есть 30 игроков плюс какой-то штаб, ну, 40 человек, да, примерно. 40 человек, которым ты должен платить зарплату. Ну, минимум ты 1000 будешь платить ему. Это 40 000. Плюс налог это там, ну, 65, наверное, да, 65-70 тысяч. И помножь на 12. Ну, сколько это получается? Ну, практически под 500 000 у нас идет. Да, я думаю, побольше, да? Если там 70 тысяч умножить на 12, это уже под 800. Ну, это если ты платишь 1000 евро. Но сложно представить. Ты придешь ко мне играть за 1000 евро? Ну, если вот, ну, как бы у тебя семья и дети, и как бы тебе надо кормить, там, и ты профессиональный футболист. Ну, конечно, нет. Конечно, нет. И это молодые могут какие-то, ну, начинающие, для которых стипендия там 500, они живут за счет родителей, там 400-500 евро, для них просто как бы карманные деньги, которые просто помощь. Получается, порядка вашей потери составляет
больше полмиллиона, могла составлять больше полмиллиона евро. Ну, часть денег возвращается за счет евроигр, да, какие-то там. Но все равно 300 тысяч — это, наверное, та сумма, которую мы можем говорить о том, что действительно человек, я думаю, да. да, человек, который, вы как, по сути, политруист, просто берет, выплачивает, если мы мало об этом знает, да, на самом деле. То есть почему вот я затронул эту тему, потому что, разговаривая со многими даже не представляют, что это такое. То есть вы сейчас говорите, то есть потеря может составлять 300 тысяч, но обратись к большинству нашему населению, да, вы отдадите 300 тысяч вот так вот. Ну, это просто на тебя как но посмотрят как на ненормально. это если у тебя цель реально как бы чего-то добиваться, да, ты можешь, наверное, с гораздо меньшим бюджетом играть за выживание. Андрей, а вот вы говорите Еврокубки, но также есть статья продажа футболистов. То есть за последние, вот я чисто так беру вот поколение, которое там, моих молодых, да, Костя, Дима, Саша, я, Клаван, Пира, Андрей, Степанов, то есть вот так вот и разъезжались с границы, покупали, многих покупали нас и продавали, клубы зарабатывали. Почему сейчас? Где эта тенденция? Ну, это замкнутый круг. Ну вот почему сборная так играет? Почему не покупают футболистов? Почему как бы вот мы вот так вот по кругу все? Почему вот когда, скажем, вставал вопрос об объединении этих трех клубов? Потому что мы не видели перспективы. Да? Вот в том виде, в котором это есть, ну давай так, то есть стать чемпионом можно. Что дальше? Да, вот мы стали. Это не была такая цель у меня, прям самоцель стать чемпионом, потому что, скажем, всегда, скажем, мое видение было такое, что ты развиваешь, пытаешься сделать профессионально свою работу, результат должен прийти рано или поздно, результат приходит. Приходит. Если ты делаешь работу лучше, чем другие, ну, он тогда, наверное, побыстрее придет, может быть, да, или как-то полегче. Если ты делаешь хуже, ну, извини тогда, да. И вот, скажем, я помню тот момент, когда мы стали чемпионом, в общем-то, прошла эта нервная игра с Намикалью, и, особой радость, какая-то радость была, наверное, но особой радости у меня нет, потому что на следующий день я проснулся и думал, что делать дальше. Что дальше? Выиграл. Дальше у тебя игры, как бы, это совершенно нужно по-другому готовиться уже. Это Лига чемпионов. В принципе, если ты хочешь, ты должен как бы опять формировать состав. И я помню, наверное, я очень много делал ошибок. И, скажем, если брать так среднестатистически, наверное, я гораздо больше делал ошибок, потому что когда ты в этом, я, наверное, 4 года, вот последние, когда это чемпионство было, и потом следующий год, это без отпуска. То есть ты постоянно, постоянно в этом во всем. Плюс то, что у тебя есть футбол, это достаточно такая серьезная, если ты помнишь, я был на каждой игре, я все время с выезды, и очень много было работы, и ты в этом во всем варишься, и как-то жизнь твоя она где-то проходит за стеклом. В стороночке, да, ты просто, у тебя еще работа есть, еще надо деньги зарабатывать для того, чтобы обеспечить. И когда вот этот момент наступил, то есть действительно я задумался, дальше что надо было делать. И я думал, что я смогу, скажем, как технарь. То есть я технарь, где-то программист, и я думал, что какими-то такими маленькими вещами техническими, как, например, мы купили катапульту, которая, ты, по-моему, застал это время или нет? Когда бегали в катапульте там. Да, то есть катапульта, кто не знает, да, это система, которую используют многие клубы, которые считают твой пульс, то есть порог, где подходит, да, что надо сейчас прекратить, скажем, тренировку, или он уже очень высокий, если высокие зоны, да, красные, что значит получение травмы, это так вкратце отступление, да. Потом пришел Стукалов, который очень, скажем, Евгений Стукалов, высокий такого уровня специалист, которого действительно и опыт был, и который знал, которому было интересно. Его было очень сложно на самом деле пригласить тоже. И
как и футболистов сюда, в Эстонию, так и не секрет, что и тренера сюда тоже очень сложно в восточный чемпионат пригласить, если ты... Либо ты должен платить очень большие деньги, наверное. И, в принципе, я думал, что эта система, она действительно помогает. Она действительно... Но этого было мало. То есть, вот, и всегда второй год, ну, говорят, что сложнее. Я не знаю почему, но удержать чемпионство сложнее, чем как бы выиграть. Вот Флора сейчас, по-моему, 2 года подряд стал, да, чемпионом. Ну, молодцы, И не помогло, Андрей. да, и не помогло. И помнишь этот сезон, мы проиграли, по-моему, на Мальте, вылетели практически сразу. И потом отставка тренера, и уже все, и уже надо готовить. И с того момента, в принципе, потеря как бы Лиги чемпионов, потеря, скажем, места, мы на 4-м были уже где-то в чемпионате. И, в принципе, ты уже начинаешь с того времени, ты уже начинаешь готовиться к следующему сезону. То есть все прошел. Все, То есть вот как бы да. То же самое, что сейчас. Мы, в принципе, еще боремся за 2-е место, но, в принципе, мы уже готовимся и к следующему сезону. Андрей, Александр Рогич, который пришел на смену Александру Пуштову, ну, многие говорят, что это по европейским меркам один из лучших тренеров. Молодой, амбициозный, топовый, работавший с Радомиром Античем, то есть он постоянно... Да, у него с очень ним. хорошая школа. Да, очень хорошая школа, и действительно... Ну, другой вопрос, почему, может быть, не получилось. И вот в недавнем интервью как бы я сказал, что потенциально это может быть тренер для сборной Эстонии. То есть вы вот согласны вообще вот приглашение и знакомство? Я бы не желал ему этого, скажем, да? Ну, может быть, он сам хочет этого? Или это настолько тяжело здесь воплотить свои идеи в мысль, точнее, реализовать? Для него, да, ему будет сложно. Ему сложно реализовать, у него очень большая планка, очень высокая. Когда он приехал, ну, первое впечатление было его, это он был в ужасе, конечно, да, от того, что он увидел. Он пришел к нам в властноименный стадион, и он был в шоке. Но он думал, что как бы разница будет, но для него она была катастрофическая, да, и, скажем, для меня это была, вот я до сих пор считаю, что это большая удача, что так опять же совпало. Он никогда не был главным тренером до этого, то есть он был всегда ассистентом. И он очень хотел попробовать быть главным тренером, но, в принципе, у него были предложения из, по-моему, Польша высшая лига. Он потом, кстати, туда опять и поехал. И очень быстро это произошло, вот он буквально, мы созвонились, поговорили, он практически на следующий день приехал. Я говорю, приезжай, посмотришь. Он приехал, первый день был у него в шоке, а второй день мы провели с ним в старом городе, и был очень хороший день, я помню, солнечный, и вот все вместе, наш разговор, вот это вот, как бы, наверное, старый город, и мы долго очень разговаривали о том, что я хочу, как я вижу, скажем, развитие клуба своего, и оно совпало. Вот это видение, действительно, мы в очень многих вещах совпадаем. Но он действительно, несмотря на свою молодость, он очень харизматичный тренер, и многие подчеркивают тот факт, что он умеет выстроить систему в команде. То есть я помню, вы сказали, что больше, если я говорил, что вы занимались тем, всем, чем не попадя, то с приходом Александра Рогича вы сами сказали, что я хоть немножко могу перевести дух. Да, что он как бы взял в свои руки какие-то... Я не просто перевел дух, я просто вот так вот вздохнул, и то есть отпустил это все, и он все взял на себя, взвалил. Это фанат своего дела, он кроме футбола как бы в принципе, наверное, ничего делать не умеет, но то, что он делает как тренер, это очень профессионально. Я прочитал, что вы сказали, почему люди пойдут с большей вероятностью на баскетбол, да, зимой или там осенью, чем на футбол, потому что некомфортные условия. Но по сути Александр Рогич сказал все правильно, то есть сидеть на Али-Кока-арене намного комфортнее и ощущать вот эту принадлежность к футболу. Да, я с ним согласен полностью. Это было наше общее, как бы, у меня было точно такое же видение. И здесь дело не в том, что там, ну не в деньгах было дело, как минимум, да. То есть я бы мог, наверное, позволить себе и взять игроков, но, опять же, на тот момент у меня были консультации там в футбольном союзе, они каждый год проводились, и
ну, было разочарование, на самом деле. То есть вот в том плане, что, ну, надо было идти дальше. Лимит, скажем, на КТМ у меня на тот момент было там не так, по-моему, несколько игроков, которые могли играть по вышке. Это там Харин, который сейчас... Харин. Ну, у нас, кстати, здесь футболка Да, висит, да? который Женя. Женя Харин. Женя Потом Матвей Иганин, Володя, по-моему, Авилов. Ну, я не помню, кто-то еще, наверное, был. И, в принципе, и Иганин, и как бы Гарри, да, они не скрывали, что при возможности они уйдут. Но это, а уже было, по-моему, требовано 2 игрока с того года. Или 1, или +1, или как-то так что. Ну, опять же, это искусственное, ну, а как играть, если у тебя, в принципе, есть молодежь, но ты можешь поставить там из дубля там пацанов взять. Ну, а смысл? Смысл опять. Вот ты приглашаешь как бы хорошего тренера, да, для чего? Для того, чтобы ты где-то бороться там за 7-8 место там или на этом уровне болтаться. Просто потому, что тебе не позволяет система это сделать. Ты не можешь взять игроков, лимит легионеров. То есть, ну, 5, ты можешь взять 8, но играть могут 5, да, сейчас. Андрей, с другой стороны, посмотрите, Флора 2 года подряд становится чемпионами. Средний возраст команды, ну, если мы не берем Костю, да, очень молодой. В чем же секрет, да, вот последних 2 лет именно Флоры? За счет чего они выигрывают чемпионат? Скажем, они играют, хорошо играют, давай, не будем как бы вдаваться там в детали. Они достойны? Достойны, я не спорю. Опять же, это Ливадия тоже неплохо играет. И, в принципе, вот ты упомянул Костю, да, если выпадает Костя из Флоры, изменится рисунок игры? Ну, безусловно. Насколько много он значит для команды, да? Очень много. Вот у нас был Жураковский, который сломался, он уже 2 года не может как бы играть. И, ну, он очень талантливый игрок. И когда был Рогич, в принципе, всю предсезонку он как бы выстраивал игру. Это как Костя во Флоре, вот у нас был Жураковский, который потом раз, там, мы очень неплохо начали, и потом он сломался, и надо было все перестраивать, и потом еще кто-то вылетел, еще. Это тоже элемент какой-то случайности. И это одно. А второе, то, что если ты посмотришь, как бы, ну, Флора или там, скажем, Федерация же всегда в пример ставит Флору, посмотрите, как у нас организована работа с молодежью, и какая Флора школа сильная. Но я так не считаю. Если ты сейчас возьмешь, откроешь, скажем, список игроков Флоры, и у них там очень много КТМов, как ни странно, да, и ты отмотаешь, скажем, возьмешь игрока и отмотаешь там 3-4 года назад, это будет игрок там, не знаю, в Виленде, там школа, и флоровских игроков, ну, может, там несколько человек. Ну, за примером из ходить школы. не надо, то есть... Немикалио будет там. Пюрка, Куска, который был Айнсалу, Ричарда, Алланд, Синявский, то есть это были игроками Намикалио. Да, ну и о чем мы говорим? То есть Флора выстроила свою систему, она и как бы средний возраст очень действительно, но есть какое-то такое вот, скажем, как-то несоответствие, да, того, скажем, официальной версии и как бы если копнуть глубже. То есть они собирают всю молодежь, это практически со всей Эстонии. Но у нас Через до сих дубль. пор же бытует мнение, то есть не секрет, что если ты хочешь уехать за границу, ты должен играть в сборной. Соответственно, чтобы быть ближе к сборной, ты должен быть во Флоре, но никуда от этого не деться. Все равно у нас, мы когда-то говорили об этом, там 15 лет назад, 10 лет назад, говорим мы об этом, может быть, чуть-чуть поутихли, но все равно, то есть в кулуарах футбольных все равно об этом... Ну, так есть. Ну, Айвар очень молодец, он как бы, в принципе, правильно. Эта система неплохая, она правильно выстроена. Да? Но все-таки тут как-то не крути, тут используются ресурсы как-то сборных, этих молодежных сборных, тренерский штаб. Это все крутится вокруг федерации, вокруг футбольного союза. И другие клубы все-таки, я думаю, ну, в чем-то они ущемлены. То есть это не такая, не совсем честная конкуренция. У вас есть мечта, связанная с футболом? На сегодняшний момент, вот конкретно, вот сейчас я вас спрашиваю,
связано с любимым для многих футболом? Нет, как такового, я думаю, нет. Вы хотите пережить те эмоции, которые в 2016 году вы пережили? Ну, смотри, это разные эмоции, да, они все время разные. На самом деле, почему вот люди занимаются, те, кто вкладывает деньги, почему они занимаются футболом в том числе? Потому что футбол, вот в чем его отличие от бизнеса. В бизнесе достаточно, ну там тоже есть какие-то эмоции, там какой-то адреналин ты получаешь, но это все растянуто во времени. То есть ты, я не знаю, у тебя там ежегодные отчеты, там может быть какие-то каждый месяц, ну у кого-то там, наверное, происходит в начале деятельности это происходит как бы, наверное, более часто, потом, когда у тебя там уже, скажем, ну, ты радуешься первым клиентам, когда их там сотни или тысячи, ты уже не так радуешься. Для тебя это как бы ну, рядовой случай. А в футболе тебя, то есть каждую неделю ты готовишься, реально, или там 2 раза в неделю, ты готовишься, чтобы сдать экзамен. То есть твоя глава, если это говорим о профессиональном спорте, да, то есть неделя тренировки или 3 дня тренировки, игра. И каждый раз это каждый раз эмоции. То есть это такой своеобразный наркотик, в общем-то, да. То есть ты либо получаешь заряд какой-то положительный, либо отрицательных эмоций. Ну, вот хорошо, конечно, хорошо, чтобы они были всегда положительные, но такого, к сожалению, не бывает. И опять же, без того, чтобы ты не проигрывал, ты не будешь прогрессировать. Тебе надо получать иногда, чтобы так с небес опускали тебя. И дальше работать более усиленным темпами. Андрей, надо больше таких, как вы, готовых давать. Ну, а сколько их у нас в Эстонии? Очень-очень мало. Их практически нет. Ну, появится, наверное. Ну, очень хочется надеяться, что они появятся. Действительно, я думаю, что это надо очень сильно любить футбол и быть, как я уже подчеркивал, ну, какой-то... это часть жизни, да, все-таки должна быть. И вот в том числе, наверное, вот эти ребята, которые сейчас там в школе, наверное, кто-то из них когда-нибудь, может быть, станет таким. Если он не станет футболистом, может быть, он станет каким-нибудь футбольным функционером, да, или хозяином какого-то клуба. Ну, Да, это очень, обычно очень так и происходит. хочется на это надеяться. Пожелания всем любителям футбола. Камера ваша. Пожелал бы это, чтобы у нас был футбол, но на который, ну, не стыдно должно быть за него, да? Не стыдно за сборную, которая, скажем, должны получать люди удовольствие. Футбол — это шоу, они должны приходить как там в театр, да, платить деньги за билеты и получать от этого удовольствие. Ну, я бы пожелал бы, наверное, вот так, чтобы был футбол такого уровня, скажем, у нас. Замечательно. И ждем Воско Тайм и до следующей встречи. Воско Тайм.